Будущая звезда российской эстрады Дмитрий Маликов появился на свет в январе 1970 года в Москве в известном творческом семействе. Его отцом был заслуженный артист, известный композитор и музыкант, основатель и руководитель популярного «Виа Самоцветы» Юрий Федорович Маликов. Мать Людмила Михайловна Вьюнкова, танцовщица, солистка московского мюзик-холла, впоследствии солистка «Самоцветов». Но сегодня более детально хотелось поговорить про его личную жизнь. Познавший славу с юных лет, Дмитрий никогда не знал отбоя от поклонниц. Высокий, стройный, симпатичный парень с обворожительной улыбкой был в центре внимания не только на эстраде, но и среди самых известных и популярных девушек страны. Первый серьезный роман у Маликова был с певицей Натальей Ветлицкой. Несмотря на то, что Наталья была старше, это не помешало влюбленным в течение 6 лет жить под одной крышей. Инициатором разрыва стала Ветлицкая, после расставания с которой Дмитрий впал в глубокую депрессию. Их отношение могло бы спасти создание полноценной семьи, но по признанию музыканта, в тот момент он не был готов к столь решительному шагу. Вернуть Дмитрия к жизни удалось красавице Елене Изаксон, которая также оказалась старше своего избранника. Они познакомились в 1992 году и с тех пор больше не расставались. Пара узаконила свои отношения в 2000 году после рождения совместной дочери Стефании. Так в семье воспитывались две девочки, старшая Ольга, дочь Елены от первого брака, и младшая Стеша. Родители очень трепетно относились к воспитанию Стеши, стараясь вырасти из нее ответственного и трудолюбивого человека. Поначалу она попыталась пойти по стопам отца и заняться музыкой, но Маликов честно заявил, что не делает на нее ставки, как на артистку. Поразмыслив, девушка выбрала для себя факультет журналистики МГИМО. В 2018 году супруги во второй раз стали родителями. Благодаря услугам суррогатной матери на свет появился их сын, которого назвали Марком. Чета Маликовых до последнего скрывала факт появления наследника, однако слухи неизбежно просочились в прессу, и музыканту пришлось признаться в своем отцовстве.